Тхабаерды – объект культурного наследия федерального значения с многовековой историей. Первые упоминания европейских ученых и географов о нем датируются концом XVIII века. Уже тогда исследователи понимали его колоссальную ценность как с точки зрения архитектуры, так и с точки зрения истории. Однако в середине XX века храм оказался в плачевном состоянии. Крыша была полностью утрачена, а многие участки каменных стен обрушились. На тот факт, что древнейший храм в России, где переплелись христианские и языческие традиции, и история Аланского царства, может просто-напросто исчезнуть навсегда, обратил внимание президент группы Сафмар Микаил Гуцериев, который в рамках договоренности с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым обеспечил полное финансирование предстоявших работ, а их, как показало время, немало. Сегодня мы собрались для того, чтобы проверить работы по археологии. Эти работы начаты были в 2024 году. Благодаря финансированию Фонда Возрождения, созданный специально для Ингушетии Микаилом Сафарбековичем Гуцериевым, президента группы Сафмар. В 2024 году начали наружную археологию, шурфы проделали. 25-26 год провели внутри работы по археологии. У нас осталась часть работы археологии, но она будет проводиться, когда мы уже сделаем непосредственно реставрацию. То есть сегодня эти полы трогать нельзя, там лежат большие камни, булыжники лежат, они попадают под стены. И если мы их будем сегодня оттуда вытаскивать, то конструкция может пошатнуться и развалиться. В 70-х годах прошлого века грузинские специалисты провели реставрацию, которая, безусловно, помогла сохранить храм. Но сегодня качество тех работ вызывает серьезные вопросы. Каменную кладку восстанавливали на цементном растворе, что для древних сооружений недопустимо. Многие уникальные резные детали фасадов оказались вставлены в интерьер, а некоторые фрагменты и вовсе не нашли своего места, оставшись в рассыпную. Итог этой ошибки очевиден. 3 года назад обрушилась часть северной стены именно из-за применения того самого цемента. Проводимые последние десятилетия археологические изыскания четко взяли и доказали, что храм брал и перестраивался не один раз, и состоит из 3 основных этапов в своей жизни. Первый этап, находящийся в большей части под землей, археологи относят к 8 веку. Последующий этап, где у нас расположена апсида, где стояла чаша и лежал крест, это археологи относят на 11 век. И, соответственно, большая часть храма, как археологи ее называют, западная, это 15-16 век. Соответственно, мы понимаем, что это разновременные конструкции с использованием в своем теле фрагментов от более раннего храма. В 2019 году Министерство культуры России обратило внимание на критическое состояние памятника. Был подготовлен проект реставрации, но работы так и не начались. Все изменилось в 2023 году, когда президент группы Сафмар Микаил Гуцериев принял решение участвовать в спасении Тхабаерды. Финансирование полностью обеспечено Фондом Возрождения, созданным специально для Ингушетии. Все эти работы проводятся в плотном контакте с правительством Республики Ингушетия, Комитет культурного наследия, который является непосредственно надзорным органом от правительства Республики Ингушетия. Ну, естественно, как я говорил ранее, все эти работы, проекты идут по согласованию с Минкультом Российской Федерации. Актуализацией исследований занялась лицензированная компания ISM Group из Санкт-Петербурга. Была разработана новая документация, которая прошла все необходимые согласования от экспертов Министерства культуры до Комитета по охране объектов Ингушетии. Одним из главных условий стало проведение масштабных археологических изысканий. Ученые уверены, под храмом могут находиться еще более древние постройки. Возможно, языческое святилище 1-7 веков. Именно вот на этом месте мы обнаружили следы кострища, в общем, угольная прослойка, зольная прослойка. Соответствующие материалы мы взяли на лабораторные исследования. Часть материала уже находится на базе Института географии Российской Академии. Но мы работаем методами естественно-научных дисциплин, чтобы больше вскрыть научной информации на этом уникальном памятнике.
Археологи ингушские, московские и кубанские приступили к работе. В 2024 году шурфование вокруг храма определило границы древнего поселения и принесло сенсацию. Был найден уникальный серебряный зузун, монета 8 века, прототип иранской драхмы. Эта находка подтвердила, что место, где стоит Хабаерды, насчитывает как минимум 1300 лет истории. В этом году исследования переместились внутрь храма. В ходе исследования на этом участке мы обнаружили фрагмент языческого пола и вдоль стены остатки пристенной каменной скамейки. Эти наблюдения вообще сделаны впервые в истории изучения этого. То есть вот здесь около стены стояла скамейка, да? Да, совершенно верно, с обмазкой, такой вот очень хорошо укрепленная. А под ней мы обнаружили уже линии фундаментного рва, в которых была такая хорошая каменная забутовка. То есть эту стену укрепляли. То есть здесь уже есть одни основания. Вот, собственно говоря, эта стена и находится в более-менее нормальном состоянии. Речь идет о так называемой западной. Специалисты вскрыли исторические каменные полы, обнаружили основания древних скамей у западной стены и фрагменты первоначальных фундаментов. Но главное открытие тревожное: под южной стеной фундамент практически отсутствует. Именно это и стало причиной разрушений. Сейчас внутри древнего храма возведены временные деревянные конструкции, контрфорсы, которые не дадут тысячелетним сводам рухнуть во время работ. Мы понимаем, что под всей стеной в процессе работ археологи не обнаружили оснований фундамента. То есть стена стоит на честном слое, и теперь стало понятно, почему она в аварийном состоянии. Южная стена. Плюс, соответственно, около этой стены расположены склепы, которые продолжают оставаться открытыми, в которые постоянно затекает вода и портит основание под северной стеной. Вот. Достаточно в плохом состоянии, в том числе западная стена, где главный вход. Эти деревянные опоры – обычная мировая практика для поддержки несущих стен на время реставрации. Аналогичные конструкции используют на объектах по всей стране. Например, при спасении крепости Копорья в Ленинградской области параллельно специалисты применяют современные технологии. С помощью 3D-сканирования создается точная цифровая копия от Хабаерды. Это поможет не только в реставрации, но и в будущих исследованиях, позволяя буквально заглянуть в прошлое. В ходе ее выборки мы обнаружили здесь в углу храма остатки наружной пристенной скамеечки. В общем, также зафиксировали, что под этой стеной так называемой северной ограды и вдоль западной есть заглубление, под ней есть фундамент. Вот, и на этом участке было обнаружено остатки кострища. Главная задача на сегодня и сейчас – восполнить отсутствующие основания стены, чтобы остановить аварийные процессы. Интересно, что параллельно с археологическими исследованиями тут производились и натурные обследования, в ходе которых специалисты сделали очень важные наблюдения. В верхних частях кладки стен северной, восточной и южной мы обнаружили фрагменты антисейсмического пояса, который был сформирован на основе деревянного такого каркаса, изготовленного на основе веток кустарника жимолости кавказской. Приближающаяся реставрация от Хабаерды – это не просто ремонт, а необходимый комплекс научных мероприятий для сохранения уникальной постройки. Работы должны вестись только лицензированными компаниями при постоянном надзоре археологов и архитекторов. После того, как мы закончим реставрационные работы проводить, мы зайдем еще раз и проведем на оставшейся территории археологические работы. Адам Мережков, Султан Магушков, Магаз 24.